перестать храпеть? Вот что реально работает. Следи за своим весом. Лишний вес усугубляет храп. Сон на боку. Спина – враг спокойного сна. Откажись от алкоголя и тяжелой еды перед сном. Укрепляй мышцы горла и дыхательные пути. Специальные упражнения реально помогают. Дыши носом, а не ртом. При необходимости проверка носовых проходов у специалиста. Храп – это сигнал, что тело хочет внимания. Начни с простого, и результат появится быстрее, чем ты думаешь.